Ввод нового перинатального центра в Якутске перенесен. Изначально планировалось, что крупный медицинский объект откроют в мае месяце. Не получилось, идет отставание от графика. Причины есть объективные и субъективные. Из-за чего стройка затянулась и каковы новые сроки ввода долгожданного центра, разбирался мой коллега Александр Лысак. Инкубатор издает тревожный сигнал. Аппарат предназначен для недоношенных детей. Специалист проверяет технику. Возможно, у ребенка нарушен сердечный ритм. Все оказывается в норме. Сработал индикатор движения. На данный момент в отделении реанимации новорожденных Республиканского перинатального центра находится 8 детей, каждый весом меньше 1 килограмма. Врачи выхаживают маленьких якутян по 6 месяцев. Сейчас в центре явно не хватает дополнительных коек. Проблему может частично решить ввод нового перинатального центра. На данный момент у нас имеется 12 в нашем перинатальном центре, 6 коек в городском роддоме. И планируется 18 коек в строящемся перинатальном центре. Если раньше поступало не больше 100 детей, то в последние годы в среднем где-то до 250-300 детей ежегодно. Процентов 90 составляет из них именно дети недоношенные. Строительство современного перинатального центра в Якутске началось еще в 2014 году. Помимо стационара на 130 коек, предусмотренный консультативно-диагностический центр для женщин на 150 посещений в смену, отделение реанимации и интенсивной терапии. Изначально сдать объект планировалось в мае этого года. На календаре июнь, и теперь называют новую дату – декабрь 2016. Последний этаж здания только начинают строить, а впереди еще отделочные работы. Ниже они уже ведутся, но здесь, на 6-м этаже, как видите, еще нет. К этому времени могут наступить суровые якутские морозы, и стройплощадка в буквальном смысле замерзнет. Дело не в строителях, которые работают круглосуточно. Проблемы с объектом начались еще на стадии разработки. Долго определяли проектную организацию. Заказчик, госкорпорация Ростех, 3 месяца медлил с объявлением конкурса. Его в итоге выиграла компания Гипроздрав. Далее с опозданием проектант устранял замечания госэкспертизы. Затем с серьезным отставанием от графика выдавал документацию на центр. И то по частям. В Гипроздраве своей вины не видят, лишь намекают на кризис. Проектант, как правило, всегда оказывается крайним. Это такая традиция. Проект делался в 2014 году. И с тех пор произошел скачок курса доллара, евро. Соответственно, мы меняем импортное оборудование на российское, что влечет за собой, опять же, пересмотр ряда проектных решений. Например, мы произвели очень большую работу по импортозамещению вентиляционного оборудования. Интересно, что опоздания по разработке проектной документации у Гипроздрава отмечают и в других регионах. При работе над республиканским перинатальным центром в компании не учли свалку строительного мусора под землей, а также высокую температуру грунта, когда построить можно максимум 3 этажа. Мониторим, то есть ежемесячно снимаем показания, температура, в общем-то, больше не двигается в сторону повышения. Конструкторы рассчитали и дали разрешение на загрузку полностью всего здания. То есть все 8 этажей с учетом технического, перегородки, ограждающей конструкции, полы. То есть можно все делать. Стоимость объекта, чья площадь составляет более 30 тысяч квадратных метров, превышает 3 миллиарда рублей. 700 миллионов – это деньги из республиканского бюджета. Во время недавней проверки стройплощадки зампред правительства Игорь Никифоров заверил журналистов, что с Гипроздравом все проблемы улажены и объект сдадут в срок. Мы предполагаем, что в декабре месяце будут готовы отделочные работы, будут готовы инженерия и оборудование непосредственно по функционалу этого здания, а медицинское оборудование, которое будет поставляться в декабре месяце, будет требовать монтажа, наладки, приемки. Этот процесс, мы предполагаем, что затянется на, наверное, 2,5-3 месяца точно затянется. Новый перинатальный центр станет не только передовым в плане современной техники. Туда собираются направить все трудовые ресурсы. Выпускники медицинских вузов, колледжи, молодые специалисты. Каждому найдут работу в учреждении. Весь выпуск и врачей-акушер-гинекологов, и анестезиологов, реаниматологов, среднего персонала нашего медицинского колледжа будет
брошен, скажем так, на амбразуру тот перинатальный центр, новый строящийся. Проблема недоношенных детей намного глубже, чем кажется. Ребенка нужно не только выходить. Недоношенность накладывает определенный отпечаток на здоровье. Сегодня у врачей нет возможности выявлять многие заболевания на ранней стадии. В новом перинатальном центре откроется отделение катамнеза. Медики будут следить за состоянием детей вплоть до подросткового возраста. Центр нужен Якутии. Это должны понимать все. И проектная организация не может быть исключением. Александр Лысак, Василий Соловьев, Якутия. День за днем.